И всем привет! Сегодня мы вместе с Артеном будем записывать на камеру, как мы собираем палки. Что? Ладно, погнали! Всем привет, ребята! С вами я, Скриптон, и сегодня со мной Артен. Это Всем у нас привет. приключение... Да. Это у нас приключение на сколько? На 5 минут. Да. И он уже здесь успел убогую музыку найти. Так, Я чтобы могу начать ее. игру... Не надо. Сейчас... Да, вот так вот даже сделаю. Так, сожгите себя, чтобы начать игру. Не забудьте про обязательный ресурс-пак. Ресурс-пак мы оба поставили. А, Трейдеры у нас одинаковые, комплимент. Ну давай, ты первый. а чё это я первый? А я не могу. Так ты скелет. Ты тоже? Так ты белый, а я желтый. Ну, примерно такой. Ну ладно. Ага. А чё ты потемнел-то? Начало. Начало. О, вот ты. Мне не нравится музыка. Так, ваша цель на этой карте прожить всего 5 минут. Звучит не так сложно, верно? Да ну, капец, здесь прикольно. Может быть и так. Собирай древесину на покрыве и бросай ее в костер, чтобы не умереть от холода. А что будет дальше? Ты разберешься сам. Удачи на карте. 5 минут переполоха. Так, нам нужны палки, палки. Собирай палки. Где? А где палки? А где палки? А может... Во. Они спавнятся? Да, они спавнятся. Около них такие зеленые штучки. Капец, здесь своя музыка есть, мне даже не придется монтировать, ура. Давай ты с той стороны, я с этой. Давай так сделаем. Мяу. А, нам рыба нужна. Ну, с твоей стороны. А ты... С моей? Кто? Открылась. Открылась? Все, погнали. Так, Я что что-то нажал. Ага. А с моей ничего не... А, вот, увидел. Так, здесь какая-то женщина. Ты кто? Кай, заходи в мою лавочку, чудак. У меня есть все, что тебе понадобится. Даже верстак. У меня тут даже верстак есть. Йоу, где? Кай, верстак. Платный. О, Кай, привет всем. Это кто? Неловко об этом просить, но... Ну, типа... Да ну, я тебя только увидел. Стой. По костер. Не забывай по костер. Я помню. Как ее подобрать? А Я ты ее жду у уже тебя. подбирал. Есть всего 15 секунд принести мне ее. Как? Кого? Пошел. Кого? Проверьте свет факела на башне. На башне. На какой-то башне. В другой раз тогда. Плюс 2 секунды ко всему, чтобы требоваться придержки. Плюс 2 секунды ко всему. Вот досада. Персонаж не уследил за ядром. Оно перегрузилось, и вся округа превратилась в... Что? В безжизненную переполненную пустошь. Помните кнопку дления таймера ядра? А я на нее Слушай, нажимал. мне кажется, мы проиграли. Скорее Так, всего. мне нужно... Да, я сейчас все убавлю, потому что музыка слишком громкая была для меня. Секунд. Где ядро? Вот это ядро. Так, смотри, ты следи за ядром тогда. Так. Да ну, я что-то открыл. Это. Кай, заходи в мою лапку. Чудак, понял. Но я пока что не чудак. Да ну, можно 2 сразу. Обалденно. Так, у тебя есть здесь верстак. Он платный, да? Я за Всё, карту вышел. Хай, привет всем. Вернись. Так неловко об этом просить.
Так, эта женщина, она вот эта вот сзади. Что у тебя слушаешь? Ну, типа, давай, как бы так сказать, ну давай быстрее, быстрее. Мне не хочется, чтобы ты нашел для меня цветочек, ага. Мне хочется, чтобы ты нашел для меня цветочек. Я жду у тебя есть всего. Артен, ищи цветок для женщины. Ищу. Давай. Капец у нее прихоти. Держи палку. Палка нужна. Время пошло. Ищи. Где цветок? Вот он, в горшке. Все, давай. Так, все. О, спасибо, мои любимые розы. Окей, ты взял розу, я записала это на твой счет. Артен, ты потом сам будешь это магазину выплачивать. Что? Я? Ну да. Она здесь стоит и вообще не втупляет, что происходит. Как я понял. Так, стой, ты реактор проверяешь? Проверяю. Я на всякий случай нажму еще раз. Потому что его нужно охлаждать все-таки. Так, а вот это что за кнопки? Здесь у нас кот просит рыбу. И называется бес. Тихо, стой, какая-то дичь идет. Так, что у нас здесь? Костер. Костер. Стой, да, палку, осторожно. Давай. Что так? Ну. Ой, ну здравствуй, добрый молодец. Супер. Так, у нас костер, у нас что-то тухнет. Да ну. Ты не уследил за этим, за генератором. СТ. Блин. Так, все хорошо. Давай делим обязанности. Я слежу за генератором, и за костром, а ты за всем остальным. Согласен? Окей. Все, супер. Вот и распределить задачи. Кстати, у меня еще хлеб остался. Держи, может тебе пригодится. Хлеб возьми. Дэн, хлеб. Где? Где он? Ты его выкинул? Я его выкинул. А он пропал. Блин, это плохо как-то. А где палка-то? Вот сверху они спавнятся почему-то. Сверху? Да, они вон там вот почему-то сверху спавнятся. Это прям... Вот, смотри. Вот одна. Заспавнилась. Это прям очень странно. Окей. Тогда мы сделаем по-умному. Давай. Ну, я точно не помогаю, я все верю. Я знаю, что я не помогаю. Так, помни про розу. Розу помни. Так. Так, я буду просто каждый раз тыкать. После каждой принесенной палки я буду тыкать. Так, ищем. Хай, привет всем. Ага, это кто такой? Так, розу. Так, а я буду за генератором следить. Так, генератор. Остудил. Палки не вижу. Блин, знаешь, мне кажется, можно просто сюда это поставить кого-нибудь человека, который на это будет тыкать все дело. И вообще тогда замечательно. Так, палка. Блин, ты у меня украл палку. Так, помню, вот сейчас здесь кто-нибудь пойдет. Так. Так, проверить цвет флага. Слушай, а что за флаг на башне? Что с ним делать? Типа на Красный. Красный, да? Так, 2 секунды. Ага, понял. Синий. Синий. А почему синий? А он там меняется. Красный. Еще красный. Еще. А как ты это понимаешь? Еще. Типа, где флаг, там нельзя нажимать, да? Синий. Почему? Ладно. А типа вот отсюда можно увидеть, какой там факел. Ты на кнопку нажимаешь? Нет, нажми. Всё, у тебя пошли. Так, со спины убил. Я на всякий случай нажму. Так, это что у нас? Это не костер у нас стукнет? Давай, синий. Синий. Так, Красный. красный. Все. Окей. Ты меня говори, потому что я не понимаю. Так, серп, бери, серп бери. Советский Союз. Помни молодость. Ну, типа, серп и молот. По-твоему, я старый? Не. Иди следи, чё ты? Иди хлеб человеку отдай.
Он ушел. Ему твой хлеб не понравился. Ты только не обижайся. Слушай, я просто так встану и буду нажимать на это все дело. Ага, а мне все остальное, конечно. Да. А ты что хотел? Ты думал, все так просто? Да. Так, да, Давай красный. да. Красный, красный, так, Еще красный, красный. красный. Всё. Еще. Еще красный. И еще. Все. Так, все, хорошо. Ну, я да нажимаю. Да, все. Подание Так, управления деактивировано. что? Кнопка. Да, ну ты нажал, но я еще раз на всякий случай нажму. Мне розочку, Так. я был очень благодарен. Так. Я решил тебе отблагодарить от всей души. Братан, желаю тебе лучших... Блин, зомби пошли. Стой, следи. Почему-то у нас что это убавляется, я не могу понять. Мне тортик дали. Или что это? Супер. Так, кто меня бьет? А это ты. А я вот не могу понять, что у нас именно убавляется. Почему у нас что-то подыхает? Дождь из рыбы? Бред. Из рыбы. Стой, Нам его кормить надо. Да, нам нужно кота еще кормить. Давай рыбу. Да ну. Пока. А что ее как взять? Попробуй в костер. Стой, подожди. Толкай. На генератор. У нас что-то сдохнет сейчас. А, мы А, выиграли? быстро. А, это таймер был? Прикольно. Стоп. Что за... Твоей целью было продержать костер, а когда я пришел сюда спустя некоторое время... Давай-ка посмотрим, что за переполох ты тут устроил всего за 5 минут. Артен, это вот к тебе. Я? Тут ты, конечно, так, оставил голодать бедного кота, а потом навалил ему кучу рыбы. Занятно. Нагло украл цветок на виду у продавщицы и подарил его очень крутому стримеру. Кстати, ты сильно огорчил моего друга Виктора. Ты, не Мол. справился с обычной мол. А что такое мол? Не справился с обычной задачей, которую он тебе дал. Это как? Не отвечай. И последнее. Насчет виноградной той продавщицы из лавки. Она злится, она хочет, чтобы ты за все заплатил. И за верстак, и за цветок, и за моральный ущерб. Итак, ты должен заплатить 2000 денег. Артен, это по твоей задаче. Так, ты ей заплатил? Подожди. 300 денег. Что у нас? Так, Нихуя. алло, сейчас предметы твои буди. Посмотрим У меня ничего на нет. твои предметы. Хоть ты и сделал хлеб на моем верстаке, еда мне пригодится. Отдам 200. Мне не нужна коса. Продам ее кому-то какому-то зеваке, а тебе дам 70. Я легенда. Я легенда. Я. Прям сейчас на паутину подеремся. Давай. Я тебя понял, почему мы легенды. Я задам вам. Еще никто так не делал. Это все из-за твоих бахтный тяг. Из-за этого ты популярен. Я только увидел твои кроссовки. Тебе, кстати, не холодно было это в шортах зимой? В каких шортах? Ты бы хоть... Ну ты в шортах. А. Да нормально. А. Проходи. Обалдеть. Кто-то Проходил стримит. Да ну, пресс. реклама. Автором трека Пятый. основной части карты и художник всех спрайтов. Ну короче, дальше реклама была. Ну чё, с вами был я, Скелетон. Сегодня со мной был Артен. Всем Артен, пока. напоминаю. Не, еще не пока. Артен задолжал кролику Сэму 1700. Слушай, Что? знаешь, я чувствую, как будто мы какие-то шутки рассказываем, нам все хлопают. Это шоу и импровизация. Супер. Ну все. Всем удачи, всем пока-пока. А что это такое? Это деньги. Я хочу их. Это карточка. Это деньги? Это карточка. Моя карта. Слушай, Вау, вот это шутка, Артен. Не ожидал. Вот это ты пошутил. Давай, не шути так больше, это моя карта. подожди, а может это... Ой, не я взял. В смысле Я ты? взял. Здесь убрать это. Так.
Итак, у меня есть вопрос к тебе, скринточек. Он лично для тебя. Какой твой пол? Нажми для выбора. Женский, мужской, не бинарный? Не, конечно, мужской. Супер. А, да ну, здесь еще какая-то викторина у нас. Так, что это у О, нас? а я Так. сверху. Как всегда. Да? Ну, короче, смотри, Артен. Вот это для тебя. Нет! Я для тебя открыл. Как ни крутанул, боже правый, господи, вы официально прошли карту, спасибо вам. Ём, я думал, я просто открою, я думал, мне зайти. Да, мне понравилась карта. Это Могло быть прикольно и было. лучше. Могла было быть и лучше. Ага, если бы меня в женский туалет не заперли.